Зеркало и обезьян. Мартышка в зеркале увидела образ свой, тихохонько медведя топ ногой. «Смотри-ка, — говорит кумилый мой, — что это там за рожа? Какие у нее ужинки и прыжки! Я удавилась бы с тоски, когда бы на нее хоть чуть была похожа. А ведь, признайся, есть из кумушек моих таких кривляк 5-6. Я даже их могу по пальцам пересчесть. Чем кумушек считать трудиться, не лучше на себя кума обратиться, — ей Мишка отвечал. Но Мишенькин совет лишь попусту пропал. Таких примеров много в мире. Не любит узнавать никто себе в сатире. Я даже видел то вчера, что Климыч на руку не чист. Все это знают. Про взятки Климыча читает, а он украдкою кивает на Петра.